Всем привет! Сегодня хочу поделиться информацией, которую многие знают, многие, возможно, не знают, про черную редьку. О том, как лечить кашель с помощью вот этого чудесного плода черной редьки. Редька обладает очень большим бактерицидным свойством. Также в ее состав входят калий, кальций, железо. Редька полезна тем, что у нее есть свойства муколептические, которые применяются во многих сиропах и лекарствах. Есть два способа, как приготовить редьку, которая поможет избавиться от кашля вам или вашему ребенку. Первый способ – это отрезать верх, сделать углубление. Так мы будем делать. Так я буду делать и показывать, как я это делаю. И второй способ – почистить ее полностью, порезать кусочками в чистую посуду, небольшую по объему, 2 столовые ложки меда и настаивать порядка 8-10 часов, 12. Лучше, чтобы она настоялась 12 часов и давать ее на ночь желательно. Или самому употреблять, или давать детям на ночь. Также необходимо помнить, что мед, который вы добавляете в редьку, является сильным аллергеном. Потому если у вашего ребенка есть аллергия на мед, будьте с этим крайне аккуратны. Также не забывайте, что редька с медом не рекомендуется у кого больные почки, у кого проблемы с желудочно-кишечным трактом. Переходим к тому, как будем делать. Вот прошло 8 часов после того, как мы заложили мед в редьку. Уже редька готова. Редьку можно использовать 2-3 раза. После того, как сироп весь выбрали, дочищаем еще немножко редьку и закладываем опять мед. Так можно сделать 2-3 раза, после чего редьку выбрасываем и делаем все по-новому, если кашель не прошел. Надеюсь, что с первого раза кашель пройдет. Даем ребенку 4-5 раз в день по 2-3 ложечки, которые пьются с удовольствием. 1, 2, 3. И кашель у нас практически всегда проходит. Ну вот на этом в общем и все, что касается черной редьки. Очень надеюсь, что многим помог этот рецепт. Перестали кашлять, выздоровели. Если будут какие-то вопросы, пишите, подписывайтесь, ставьте лайки. Удачи, здоровья, пока.